Вот это... Это мы потом все снимем. Я вам просто расскажи, что мы будем снимать. Ага. А его как-то размешивают? Вот это? Да, естественно. Там находится. Пойдемте вот сюда. Зачем я вам вот это это все объясню. Пошли. А запах-то приятный. Почему же он должен быть неприятный? Это же твердый сыр. Это как принцип мясорубки. Значит, сырье измельчается, затем попадает вот в такой котел. Здесь находится мешалка с ножами. Просто сегодня уже делали эксперименты. Вот такая мешалка с ножами находится. И вот мешалка. Значит, все компоненты перемешиваются, измельчаются. И затем уже в котел подается пар. Значит, сыр плавиться начинает. Это такой маленький котел? Да, это маленький котел. На этом котле мы делаем сыр для космонавтов. Оу. А где вы делаете сыр для ФСБшников? Где вы делаете сыр для ФСБшников? Там написано. Мы тут же все делаем. Ага. Пойдемте на второй этаж. Мы сыр делаем для всех здесь. Так, пойдемте, я покажу вам посылочный автомат. И что с сыром происходит дальше? А состав это ноу-хау, да? Обязательно. Мы всегда готовы. А случаи промышленного шпионажа были? Нет. А как, кстати, а вот эти периферийные производства, как они узнали рецептуру? При советской власти? Конечно. Значит, они могут ее разболтать? У нас сегодня выпускается дружба 90, Да. дружба 400 и дружба слайсы. Что такое 400? Что будем Что снимать? такое 400? Евроконтейнер. Нет, вообще интересно именно брусок. Да. То есть Брусок. именно история, да. Да. То есть то, Понятно. с чего То есть начиналось. будем снимать. Это уже современный вид Понятно. упаковки. То есть нам нужно именно производство Поняла. бруска. Вот таким пришел янтарь в нашу жизнь. Нет, ну в принципе, По-моему. Дмитрий, я не знаю, мне кажется, интересно будет показать, как теперь, то есть началось вот с такого, Конечно. а теперь во всех современных упаковках. Конечно, конечно, Линии дружба. очень интересные и красивые, поэтому снимать, они все современные. Особенно, что касается сегментов и слайдов. Ну да. Поэтому я считаю, что нужно и то, и то делать. Что это? Пойдем. Это была фасовка сыра. Значит, вот, пожалуйста, фасовочный автомат. От третьего этажа горячая масса. При температуре 90 градусов. Подается сюда на фасовку. Фасуете Потом идет тоннельное охлаждение. Горячие? Горячие. Сыр охлаждается. Потом идет на упаковку. Пойдемте.
вид. Сыр охлаждается здесь, очень холодно, да. Да, пойдемте, выходим, сейчас я вам покажу, как он упаковывается. Ага. Сейчас его из холодильника вывозят. Там хорошо, не жарко. А это что? Вот это современная трубка. А, Здесь полностью комплектировано. а это тут режут, да, вот здесь? Скажите про оборудование. Это режут здесь? Да, здесь наряжается. Вот сыр подается, горячий сыр подается. Проходит через колодки. Видите, он уже идет раздельными. Затем он идет на обсушку. Вот он наверху идет на обсушку. Здесь он охлаждается в ванне. И здесь он уже нарезается. Выходит уже, видите, порезанный. Очень интересно. Очень интересно. Мне понадобится вот эти два мужчины с сыном тоже. Мы сейчас оденем белый халат. Нет, синий мне надо. Прямо я сейчас померю, такой очень колоритный мужчина, который Да, раньше были проблемы, как поделить сырок. Теперь на слайсы нарезали и все в порядке. Вы нам перед тем, как публикуете материал, пришлете посмотреть? Фотографиями ведется совсем. Мы пришлем, но мы уже, понимаете, мы обязательно пришлем, это наше правило, потому что, ну, мое личное, допустим, потому что можно допустить глупость и ошибку. Ну да. Но только имейте в виду, что мы должны были первым сдать это все, поэтому мы уже ночами будем сидеть, чтобы его делать. Я понимаю.
снимать. Вы просто не... Вот вы сейчас фотографируете, да, у нас вообще съемка, в принципе, такая вот запрещена. Снимать разрешают только, что разрешают, да? Нам бы не хотелось каких-то фотографий увидеть, которые мы бы не хотели. А вы просто сейчас видите, скажите, Витя, это не нас снимать, Витя, это не А нас. вы почти все снимаете. А я здесь просто, ну, чтобы я же пишущий человек. Мне это, ну, я люблю производство само по себе, вот, Я понимаю. таковое. Ну хотя бы фотографии, какие вы планируете. А вы вот сейчас вы это скажите, это не снимайте, а это снимайте. Нет, ну вы же видите, что действительно стоит снимать, а что действительно не стоит. Там... Она фотомастер нормально, она будет снимать человека в труде и Это все. она, да. А ты для чего? Я себе просто жене показать. То есть то, что снимает она. Да, конечно, да. Нет, я просто, ну, я да никуда не пойду, это просто, ну, мне Просто вы так попали, это действительно рабочий процесс, да? Ага. Тут может быть какие-то моменты, ну вот. Конечно, рабочий процесс, это самое интересное на свете, это и Да. особенно на вкусном производстве. Я вам книжку привез, своих цветов. Хорошо, спасибо. Вита хороший очень мастер. У него много выставок. Да, он на все будет сниматься. А? Нет, кто должен подготовиться к этому. Нормально, хорошо. Давайте тоже сейчас будем. Давайте. Да, отличный вид. Цвет, главное, шикарный. Вы как у меня, Я мать. желтую, поэтому мою картину качается. Давайте, ну красный хорошо смотрится на пленке. Надо, это не положено, форма одежды. А какая? Желтая полоска. Форма одежды должна быть полная. А я бегаю там. Вот, видите, ведут одежду.